О, прикол. Светятся эти штуки? Да. Вот они прям горят. Да, отлично, так и снимай. Здравствуйте, друзья! Мы находимся на лодочной выставке в Дюссельдорфе. Сейчас я нахожусь на стенде компании Тайфун, ведущего поставщика средств групповой безопасности на яхте. И сейчас мы рассмотрим одну такую важную деталь для яхтенной безопасности, как John Buoy. Наверняка, когда вы принимаете яхту, вам это слово попадается в перечне листе, и мы всегда спрашиваем себя, что это такое, как это выглядит на практике. При спасении человека за бортом, помимо спасательного круга, также использовались вехи, которые обозначали его местоположение за кормой. Эти вехи были довольно громоздкие, неудобные, они крепились на хтерштаге, либо вдоль борта, и при возникновении инцидента отнимало немного времени их освободить, выбросить вместе с кругом в воду. Теперь мы видим вот такие вот удобные надувные вехи, которые называются John Buoy. На яхте вот такое современное устройство, которое позволяет транспортировать человека. Оно выглядит в виде вот такой вот коробочки небольшой, которая обычно прикреплена к борту. Вот, внутри ее находится вот такое вот очень удобное устройство. Подойдите сюда, посмотрим, как это работает на практике. То есть нам его очень легко освободить из коробки, открыв страховочные ремни, да? После чего он срабатывает. Человек, видите, в жилете помещается внутрь этого спасательного элемента и при помощи специального приспособления поднимается на борт. Более элементарная система John Buoy выглядит вот таким образом. Опять же, пластиковая коробка крепится на борту, которая при выбрасывании в воду автоматически срабатывает, надувается. Наверху расположен красный флажок, который издалека показывает на местонахождение человека. К этой же системе отдельно идет надувной спасательный круг, который тоже при выбрасывании в воду очень легко, быстро срабатывает и обеспечивает человеку достаточную плавучесть на время, пока он находится в воде, до времени его спасения. Как вы, наверное, уже знаете, самая сложная часть – это подъем человека из воды. То есть даже когда вы уже подошли к нему, притянули его к борту, достаточно проблематично бывает вытащить его на борт. Для этого используются самые разные приспособления. Одно из них тоже изображено на рисунке на этом стенде. Оно называется John Buoy Recovery Model. Оно идет в комплекте с этим спасательным оборудованием. Представляет из себя систему из карабина, проводки блоков, которые крепятся на ванте, либо на любом из фалов. И даже один человек, в данном случае женщина, вы видите, за счет того, что усилия распределены на коленах, может поднять одного человека на борт. Подъем человека из воды будет происходить в горизонтальном положении, что особенно важно для спасения человека за бортом. Так что в следующий раз, когда вы увидите на яхте надпись John Buoy, вы будете представлять, что это такое на самом деле. Чусь!